Доброго дня, вітаємо вас у студії TVI. Як я й обіцяла, ми говоримо про те, хто заробляє на війні і чи варто нам з вами давати цим людям заробити і фінансувати тероризм. Сьогодні мій гість це Денис Казанський, блогер. Вітаю вас, Денисе. Здравствуйте. Денисе, отже, давайте почнемо з того, що Євген Мироненко, громадський активіст, кілька днів тому написав у Фейсбуку про те, що незважаючи на всі заборони і обмеження, продукція з окупованих територій проникає через лінію розділу зони АТО і її споживають не тільки люди на сході і в Донбасі, але і ми кияни. Давайте почнемо з того, перед тим як ми будемо говорити про моральний аспект. Давайте ви назвете марки. Які, які виробляються на окупованій території? Ну їх на самом деле масса. То, есть, то що я знаю точно, наприклад, в Донецькій області везде, в Краматорській, наприклад, там в Константиновці, в Артемовській можна купити безпрепятственно молочну продукцію Геркулес, Донецький молокозавод. Uh -huh. а, ну а ВК ну, ходить і сюди, і в Київ, і в Харьков, і везде, то есть на шоколадная фабрика. А, да, в том числе. Ну, там сейчас кордон очень условный. А, то есть масса, на самом деле, mm -hmm. производителей, да, то есть которые различные напитки льют в Донецке, там, минеральную воду, там, ну, печенье, все, все что угодно, от конфет до каких-то других, там, до туалетной бумаги, каких-то других изделий. То есть дело в том, что мне вообще, на самом деле, неизвестно, какими указами регламентируется вот этот, если вообще у нас запрет, вот, действительно, на вывоз каких-либо товаров из Донецкой и Луганской областей, из оккупированных частей. Я думаю, що його нет, тому що во всяком случае, сейчас все это движется абсолютно безпрепятственна. Mm -hmm. Ну скільки дивіться, от з одного боку, Наталю Королевську їй висуває звинувачення щодо э, про підозру в фінансуванні э, тероризму, так і з іншого боку, ця марка Королівська це належить їхній родині. Да, Луганський холодокомбінат. Так, тобто це э, э, продукція, яка вробляється там в луганську так і вона яким чином через блокпости. А яким чином це робиться? Яким чином? а продукция может через эти блокпосты вывозиться? Ну, я так понимаю, что за деньги. На самом деле, ну, у меня нет другого, например, никакого, скажем так, варианта. Либо, а может быть, и вообще просто так, потому что, ну, трафик-то довольно серьезный на ряде направлений. Поэтому, может быть, и просто так, то есть выезжает машина, ее никто особенно не досматривает. І вона проїжджає. тобто може бути і такое. Mm -hmm. Я не знаю, просто ну, я, у мене немає інших варіантів, тобто може, може тільки такими путями, вона покидати ці території. Mm -hmm. Але дивіться, це значить, що е, ця продукція, які, е, яка вивозиться з окупованих територій, так? Значить, вони ж минають пости спочатку сепаратистів, а потім вони зустрічаються з нашими блокпостами. Це значить, що у них повинні бути домовленості, правильно я Без розумію? Словно. І ну, з конечно. тими, і з бандитами, і з представниками наших військових, та? тобто нашої mm -hmm. влади. Да, секрет, что такие договоренности существуют, но самые ярчайшие примеры, о которых уже вся страна многократно знала, слышала, видела, это уголь, который туда едет. А что касается других, ну, вы же видите, и я хочу подчеркнуть особенно, что, конечно, все, что работает в Донецке, в Луганске, все производства, они так или иначе являются пособниками вот этих коллаборационистов, пособниками бандитов, террористов, как их там угодно можно назвать, потому что все они платят им в бюджет вот этой ДНР, ЛНР какую-то копейку. То есть или предприниматели, которые бы там работали и не платили, не существует. И мы помним прекрасно, сколько раз там делались такие популистские заявления, что они будут что-то национализировать, отбирать у олигархов значит, их заводы, и отдавать их народу, передавать. Как мы видим прекрасно, что ни у кого ничего не отняли. Заводы Королевской работают, заводы Ахметова работают. Никто их пока на данный момент, никому они в другую собственность не перешли. Заводы Нусенкиса, это Донецкий металлургический, опять-таки, работает, стоит, то есть его не отобрали. То есть все олигархи, Донецкие олигархи, Луганские олигархи, которые там якоби заявляли свої как оказалось очень хорошо договорились з вот таких окупаційних адміністрацій? Да? Поэтому они отнюдь совершенно страдают. Ну, з представниками окупаційних адміністрацій. Зрозуміло, а от що мотивує там, скажімо, нашу київську владу, так очевидно, вони ж теж якісь мають домовленості з цими з цими бізнесами. А, яка причина? Ну, причина одна, может быть, это деньги, я так понимаю, потому что, ну, скажем так, никаких других причин лично я не вижу. А, то есть, э, на самом деле, вопрос, большой вопрос, то есть на каком уровне эти договоренности существуют. То ли это договоренность на самом высшем уровне, что очень печально, то ли это договоренности снизу, просто на блокпостах, тогда это еще как бы более-менее можно понять и с этим бороться. Но, например, мені відомо нагачисленне факти того, що через блокпости проходять цели караван углем, а вот этих mm -hmm. больших, больших грузов. Це при тому, що э, губернатор Донецької області Олександр Кіхтенко каже, що всі контрабандні потоки вивозу вугілля перекриті. НПЦ заявил? Ну, вы знаете, может быть, губернатор, конечно, ему там виднее, может быть, он так считает, мне сложно комментировать, я могу сказать только то, что мне известно, mm -hmm. а вот на днях буквально я выложил видеозапись, которую мне передали, а, значит, бойцы там правого сектора из Донецкой области, где, на которой видно, как заходит большой караван из 20 примерно больших грузов, 30-тонных в Артемовск, со стороны Дебальцева, всего, к весь караван, везде луганские номера. То есть, понятно, что он движется с оккупированных территорий Луганской области, ну, по какой-то договоренности. То есть, через Дебальцево такие караваны проходят каждый день. То есть, об этом есть множество свидетельств. Мне, я и фотографии выкладывал, соответственно, у меня есть и фото, и видео присылали люди с места, которые там находятся mm -hmm. непосредственно. Вот вчера был остановлен впервые, то есть, такой громкий достаточно случай, остановили караван. Из 19 большегрузов, грузов, в котором, значит, как говорят, было на миллион двести тысяч гривен угля. Ну, это, скажем так, я встречал такое сообщение, якобы батальон Львов его остановил. Вот интересно, что дальше? То есть mm -hmm. эти машины конфискованы. То есть вот как, как отследить это? То есть, мы, ну, я постараюсь узнать, навести справки. То есть потом их что дальше? Отпустили, они уехали или их? Как, как должно было быть, их конфисковали, все эти автомобили. Почему было задержано, я так понимаю, наверное, в связи с обострением ситуации на фронте. Потому что у нас с одной стороны идет война, а с другой стороны существуют договоренности. Мы многократно уже видели это, да, и в том числе там, мои коллеги-журналисты и Казицыну даже дозвонились, и попробовали у него там купить уголь. И в интернете вы можете прекрасно сейчас набрать купить уголь, Донецк, там, Луганск и договориться вам доставят. Если вы спросите, например, Артемовску, то вот у нас одна из основных привалочных баз, где есть угольные склады очень крупные. То попадает в Артемовск в первую очередь. А, вы можете сами провести расследование, я лично так делал, и вам по телефону расскажу, что да, мы не вопрос, мы можем, то есть будет просто другая цена и так далее. Угу. То есть э, трафик идет, трафик идет серьезно. И это при том, что на конце прошлого года премьер Яценюк заявлял, что про российские боевики не дают вывести вугилля с из оккупированных территорий, за которые заплачено. Ну, понимаете, там же есть совершенно разный уголь. То есть там есть уголь государственных шахт, есть угу. уголь частных компаний есть уголь вообще из копанок нелегальный. То есть о каком угле конкретно идет речь? Может державных быть, предприятий? Может быть, державных предприятий действительно не дают вывозить. А может быть, например, договариваться так как в основном? То есть этот уголь, он куда идет? Ну, явно же идет, я так понимаю, не государство. То есть это предприниматели, которые договорились между собой, кто-то с нашей стороны, кто-то с той, договорились, проплатили этот каравал, он прошел, как бы, и то есть здесь кто-то, кто, кто купил этот уголь, потом он торгует уже непосредственно там потребителям там, в Харькове, Днепропетровске, Запорожье и так далее. Денис, а що це за історія з заявою Захарченка про те, що гуманітарну допомогу вони в Україну відправляють у вигляді вугілля? Ну, це глупості якась. Я не знаю, я давно не абсолютно. таким сообщением отношусь как, как к белому шуму, то есть то, что они там говорят, это вообще мало общего имеет с реальностью. Они там уже показывают, что они там чуть ли не Артемовск захватили там или Славянск и а, на самом-то деле все, что туда исходит, то есть это просто люди, которые играют телекартинку, да, все вот эти товарищи, которые якобы там полевые командиры, которые якобы там президенты или кто у них там пристали это министром, угу. то есть все это просто телекартинка. А, на самом деле понятно, откуда это все управляется, кем руководиться и так далее. То есть э, ну вообще странно там Там вопрос, да, помощь оттуда, то тобто где вона пройшла, як вона пройшла, по якої дорогі, опять же, нічого не ясно. Тобто, просто кто то брякнув, наверное, для того, щоб mm -hmm. просто так где-то в их же новостях попало. Денис, от ви людина, звідти от у нас існує такі дві точки зору: одні люди говорять, що це аморально і неправильно, да? взагалі мати стосунки, вести переговори з терористами, бандитами, взагалі будь-що від них купувати. І інша позиція, наприклад, того ж самого губернатора Кіхтенка, який каже, що якщо відмовимося від купівлі. Вугілля від ДНР і ЛНР, то це просто буде зруйнована наша енергетична система. От ви е, прихильник якої позиції? Я, прежде всего, придерживаюсь той точки зрения, что Украина должна сейчас исходить максимально из своих национальных интересов, потому что есть очень тяжелая ситуация, когда не до, скажем так, вот этих, ну, то есть не до романтики, да, хотелось бы красиво все сделать, но, во-первых, если Украина действительно нуждается в угле и нет валюты, чтобы покупать его где-то в ЮАР или еще где-то, то, конечно, лучше купить уголь за гривну, но фактически, да, с одной стороны, у самих себя мы его покупаем, с другой стороны на самом деле, в принципе, для Украины, ну как бы это там может где-то цинично не прозвучало, даже выгодна эта ситуация, потому что теперь Киев может не давать ни дотации, не платить зарплату как бы шахтерам на вот этих оккупированных территориях, а может просто полностью перейти на коммерческие рельсы. То есть они там уголь добыли, это уже их проблемы, там, как они построили лаву или не построили, там, кому они чем заплатили, и мы, соответственно, этот уголь у них купили. То есть до этого существовала абсолютно советская система, когда огромные деньги за качиваясь вот в эти госструктуры, да, которые были шахтерские. То есть большинство этих денег разворовывалось семьей Януковича, угольными министрами, смотрящими, вот этими директорами шахт, так называемыми угольными генералами. Сейчас все пришло на такие как бы, прямые коммерческие рельсы. В чем-то, наверное, даже где-то это и плюс для нас, потому что огромная коррупционная схема обрушилась. Вот. Но в целом, что касается меня, тут беспокоит другое. Я считаю, что Украина не должна поставлять туда электроэнергию, не должна туда поставлять газ, воду и так далее. Причем, особенно что касается вот сейчас, да, когда обострились боевые действия. То есть как только с той стороны идут обстрелы, какие-то попытки нас атаковать, моментально должно в первую очередь отключаться электричество. Потому что ну, без электричества там будет паралич. Понятное дело, что на одних вот этих ну, генераторах... Вот, вам скажут еще про то, что ну, есть другая точка зору, что это гуманитарная катастрофа, страждает, страждает мирное население, дети, да, бабушки и дедушки. Но если как бы, не прибегать к таким методам, то у нас завтра вот у нас есть какое-то количество заложников там сейчас, да, потому что наши граждане там это заложники. А завтра они там захватят Авдеевку и будет еще на 30 тысяч заложников больше. И тут вопрос, как бы, да, стоит очень сложный, да, то есть что морально, да, продолжать спонсировать эти территории и таким образом, как бы, поддерживать эти режимы незаконные, антиукраинские, или же не спонсировать их, как бы, такое провести радикальное хирургическое лечение для блага самого же больного. То есть, безусловно, это, ну, в любом случае, там, люди будут страдать. Они будут страдать что так, что эдак, потому что на самом деле, ну даже с учетом поставок туда электричества и газа, которые есть сейчас, далеко назвать там жизнь от как бы да, далеко не нормальная жизнь на этих территориях. То есть и, как бы можно очень долго-долго вот, долго мучиться вот так вот таким образом годами, да, можно просто сделать такую, скажем так, попытку задушить экономически вот эти режимы, потому что сейчас это все держится исключительно, Украина сама же все это поддерживает и спонсирует, потому что э, люди, например, в Донецке, они выживают за счет того, что получают гуманитарную помощь со стороны Украины. Ну, это там фонд Ахметова, Ахметова ее возил, нет, да, но тем не менее он же все равно возил ее из Украины. А вот, то есть российской помощи, вот этой, которую она там показывает по ТВ, ее явно не хватает, это смешно. То есть, там подсчитано, что там должны быть ну, просто неиссякаемый поток этих грузовиков, чтобы всех прокормить. Mm -hmm. а, и на самом деле то есть таких примеров много. Либо ну, на худой конец должно перейти на коммерческие рельсы. То есть, хотя бы уже если на то пошло, если мы там побили какое-то перемирие, строим с ними границу и признали, что эти территории мы пока возвращать не будем, тогда давайте пусть они нам платят за газ по рыночной цене, пусть платят за электричество mm -hmm. по рыночной цене. А то получается, что сейчас. Ну, фактически просто это идет ну, как подарок, да, причем подарок тем людям, которые нас убивают. Ну это странно. А какая причина, по вашему, что украинская власть занимает такую мягкую позицию? И как причина? Ну, я думаю, их несколько. В первую очередь это и тот факт, что украинская власть идет на поводу у таких вот заявлений, да у критиков, которые рассказывают, что Украина бросила своих же граждан там, в Донбассе, что там наши люди, что их нельзя бросать. Хотя, на мой взгляд, тактика выбрана неправильно, тактика должна быть абсолютно другая. То есть, как делали, например, в Грузии, то есть забирать всех оттуда, кто этого хочет, и в срочном порядке их каким-то образом размещать на территории под контроль на Украине. Я слышал несколько недель назад министр Яреська, да, она говорила о том, что там 3 миллиарда гривен каждый месяц в 3 миллиарда гривен обходится содержание этих территорий. Но это нонсенс. За 3 миллиарда гривен можно подсчитать, сколько можно всего, например, построить, разместить людей на нашей территории. Да, можно ведь построить, там как в Грузии, очень быстро строились поселки, куда эвакуировались беженцы из Абхазии, из Южной Осетии. То есть там очень быстро справились с этой проблемой. Я у нас не вижу вообще никаких подвижек. И вот это печалит. А щодо і тепер я хочу теж очевидно, ви не звідти ви маєте там контакти? А як ви ставитесь до цих конфліктів між бандитськими угрупованнями, там Плетницького і, і іншими бандитами? От власне, за доступ до, до ресурсу і до можливості а, красти? Чим це може закінчитися? Чи це от який ваш прогноз? Ну, понятное дело, что это просто закончится тем, что, как говорится, ну, пройдет чистка и выживет сильнейший. Да? То есть, и вот, и вот эти конкурирующие группировки будут друг друга истреблять, пока не останется кто-то один, кто полностью в своих руках сосредоточит монополию значит, на эту местную власть. То есть там множество есть действительно противоборствующих группировок, которые абсолютно там у каждого в голове абсолютно своя картина мира, то есть есть группировки, которые управляются из Кремля, которые контролируются, вот та, та же группировка Плотницкого, Ефремова, да, это группировка, которая по целиком и полностью действует с оглядкой на Россию. Она единственная там легитимизирована вот этим кремлевским режимом. И э, таким образом ее, ну, то есть она себя считает легитимной законной властью. Понятное дело, что остальным э, всевозможным полевым командирам им это не нравится. То есть они, им не нравится Плотницкий, не нравится его фигура. Они, в принципе, и люди их не поддерживают, потому что там, по большому счету, правительство ЛНР, это все люди Ефремова, которые уже 20 лет занимались откровенным грабежом в Луганской области. при превратили его просто в такой европейской Сомали, то есть то, что мы видим это прямое следствие того, что сделал Слунацкой областью Ефремов. И сейчас, конечно, многие люди недовольны вот этим Полотницким, да, этой МЛНР, но тем не менее вот Россия на их стороне, Россия зачищает всех недовольных. Давайте ещё у нас залишиться 2 хвилини, повернемося до нашої теми, хто зраблює на вині і головне, хто дає це робити. А от ми з вами говорили, ви говорите про Ефремова, ми говорили з вами про те, що бізнес родин Королевських да, процвітає в Києві далі, так а, хто по-вашому, да хто зможе прийняти жорсткі рішення, хто міг би прийняти жорсткі рішення і припинити, наприклад, там, по-перше, контрабанду вугілля, по-друге, завоз товарів з окупованої території, заборона ведення бізнесу тут там, на території України? Хто це може зробити? Є такі люди у владі українській? Ні, безусловно, люди, у яких є такі таке вони є. Ну то, що ні, цього не делают да, и да. я уже вижу, что политической воли нет на самом деле, то есть видимо. То, что Королевский королевская Ефремов дали дали ну просто ну, абсолютно вильно себя. Абсолютно да, да. То -то... это похоже, конечно, это симптом. Это симптом Чице очень просто тревожный. Часу. Нет, это симптом очень тревожный. То есть, конечно, безусловно, я вижу, что власть не хочет сажать этих людей. Я даже понимаю, почему, потому что так или иначе у нас многие министры и в том числе и президент, они в прошлом сами были частью системы Януковича. Видимо, там вот эти все ниточки, да, они тянутся от одних людей к другим. То есть они переплетены, и никто не хочет это все грязное белье выворачивать на свет. А поэтому, безусловно, конечно, давно уже можно было остановить этот контрабандный трафик, и безусловно можно. Можно было остановить этот беспредел, и можно было давно петь за решетку всех этих представителей сепаратистских кланов криминальных Донбасса, угу. да, и можно было арестовать их бизнес давным-давно. Но этого не делается. Наприклад, в СБУ чи в, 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 в міліції є докази того, що, наприклад, певні люди да, про яких ми говоримо, ну, причетні до фінансування тероризму? Конечно, безусловно, є. Мне даже известны многие з из них. Да, то есть просто, ну, документы там. Но ну, возьмем даже, посмотрите, у нас многие уже фактически объявлены в розыск, то есть им предъявлены обвинение, там тот же Курченко, его разыскивает Генпрокуратура, при этом у нас а, куплены им, значит, украинский медиахолдинг за 400 миллионов долларов. Он продолжает, он не арестован, да, то есть должно быть давно уже арестован. И ли его Лена Бондаренко, и тоже людина? Да, то есть вы же видите, что так, ну, это явное герой. имущество, которое нажито незаконным путем. То есть mm -hmm. человек, который им владеет, это преступник. И оно должно быть конфисковано. Я не говорю, что нужно закрывать эти СМИ, но нужно просто сделать, как бы провести национализацию, изъятие, конфискацию и продать ее другим инвесторам. Точно так же касается канала Интер, например, который мы видели недавно скандал, который принадлежит Фирташу. И Фирташ откровенно издевается просто над населением Украины. У нас выносят какие-то предупреждения журналистам, хотя понятно, что решает там не Интер, а решает непосредственно собственники. Почему собственник, которого там уже Америка готовится, скажем так, там прижать к ногтю и там разыскала массу на него компромата, почему этот собственник продолжает в Украине осуществлять да, свою деятельность? Зміні пані да. Дениса, дякую вам за розмову. Денис Казанський блогер був гостем студії ТВА. Лишайтеся, будь ласка, з нами. Питання до влади. Чому вона приймає такі рішення? Але наш з вами вибір: чи купувати продукцію, вироблену підприємствами, які причетні до фінансування терористів на сході? Будьте будь ласка, з нами лишайтеся. 15.30, Ми побачимося у цій студії.